состояние напряжения. Еще раз, 5-дюймовое контактное колесо, тот же самый дизайн, или та же самая конструкция, направляющая ось, 2 подшипника, один с каждой стороны. Все это дело может вращаться вокруг своей оси. Теперь мы переходим к следующей насадке. Плоское основание, так называемое. Это плоское основание с небольшим секретом. Я сейчас объясню. Чтобы использовать плоское основание, вы устанавливаете направляющую ось насадки в зажим на инструментальной руке. И можете закрепить его после этого в любом удобном для вас положении. В таком вот положении основание находится таким вот углом, может быть вертикальным углом, или вот таким вот. Практически в работе используется, наверное, 2 основных положения. Вот такой вот угол, или вот такой вот. Вот этот угол на самом деле достаточно удобен для шлифования плоских поверхностей, потому что облегчается доступ к поверхности основания. И с большей легкостью можно держать деталь, прижимая ее к шлифовальной ленте. Как я уже сказал, это плоское основание с секретом. Секрет состоит в том, что на основании находятся 2 ролика, один сверху, другой снизу. Они также обрезинены, контактные ролики. И путем поворота этого основания таким вот образом вам теперь можно использовать этот контактный ролик. Если вы повернете плоское основание вот таким вот образом, теперь можно работать против этого ролика, прижимая конкретную деталь, на которой работаете, к этому ролику. Если привести основание в такое положение, то лента будет находиться таким вот образом. И можно будет работать с лентой, когда она ничем не подкреплена. Лента будет прогибаться в этот момент, в этом месте. Что достаточно часто также используется при проведении различных шлифовальных работ. Само плоское основание конструктивно, это небольшой отрезок уголка. Здесь можно увидеть, здесь сделаны 2 прорези. И 2 болта закрепляют само плоское основание в необходимом для вас положении. Очень удобно. Следующая насадка, это так называемая насадка миниатюрных контактных роликов. Можете увидеть здесь. Опять-таки ось насадки. Вставляете в зажим, зажимаете в таком положении. Теперь вы можете вставлять в эту насадку контактные ролики, миниатюрные ролики вот такого вот маленького размера. Такой вот. Есть еще поменьше. Есть еще меньше, чем этот. Такого-то размера. Здесь вы можете видеть, как все это дело сделано. Это резина, которая насажена на металлический вал. Вал обработан в конечной части таким образом, что можно было установить вот такой вот подшипник. В данном случае подшипник снят. И видите, тут миниатюрный ролик, контактный ролик, затем устанавливается эту насадку. Натяжение ремня, которое будет направлено в этих направлениях, будет затем удерживать ролик в насадке таким образом, чтобы он никуда не делся, не выпал. Теперь я покажу еще одну очень интересную насадку, которую можно установить на этот станок. Это шлифовальный круг, шлифовальный диск, как вы видите здесь. Алюминиевый диск, к которому прикрепляется шлифовальный круг с этой стороны. И как ни странно все это дело выглядит, эта насадка прикрепляется напрямую к этому шлифовальному станку. Конструктивно она состоит из основы, к которой прикреплены 2 подшипника специальной формы. Вы видите здесь один подшипник и другой. Подшипники прикреплены к опоре с помощью этих болтов. Здесь и здесь. Через подшипники проходит ось, на коей оси сидит сам непосредственно диск, к которому прикрепляется абразивный материал. И на этой же оси находится шкив для плоского ремня. Все это дело крепится прямо на инструментальную руку вот таким вот образом. Закрепляется
очень надежно, никуда все это дело не двигается. И сам круг приводится в действие с помощью плоского ленточного ремня, вот такого вот, который помещается на шкив диска, а окончание помещается на ведущий ролик самого шлифовального станка. Сейчас я вам покажу, как все это выглядит с другой стороны. Еще раз, вот он, направляющий ремень. Помещается на шкив насадки. Необходимо отрегулировать выход инструментальной руки таким образом, чтобы была возможность поместить этот ремень на направляющий валик самого станка, как я уже объяснял. После этого выдвигаете направляющую руку, инструментальную руку и закрепляете ее в позицию. Вот, пожалуйста, у вас теперь есть возможность работать на плоском дисковом шлифовальном станке или насадке. Могу включить и показать. После того, как вы заканчиваете использование дисковой шлифовальной насадки, вы можете очень легко и быстро ее удалить с инструментальной руки. Буквально повернув этот болт на, может быть, 2-3 оборота, насадка удаляется с инструментальной руки. Теперь я покажу приспособление, которое очень удобно для установки и поддержки точного угла между ножом, над которым вы работаете, и контактным роликом или плоским основанием. Часто начинающие любители ножеделы, у них возникают проблемы с тем, чтобы удержать сталь, конкретный ножик, над которым они работают. На в пределах очень точного угла между контактным роликом или плоским основанием. Вручную это достаточно сделать достаточно тяжело, потому что все это обычно ходит вверх-вниз, особенно когда вы только начинаете этим заниматься. Поэтому вот такая вот насадка позволяет вам этого избежать. Это вот такой вот уголок металлический, в котором просверлено по краям отверстие, на которое потом нанесена резьба. Через эти отверстия проходят вот такие вот маленькие болтики. Ну и практически все, чтобы этим делом воспользоваться, вам необходимо положить ваш ножик или кусок металла, над которым работают таким вот образом. Так что они с одной стороны прикасаются к этим болтам. Ну, поскольку у вас дырок здесь несколько, можно болты закручивать любую из них и менять угол таким вот образом, таким вот, или вот так вот. После того, как вы найдете тот угол, который вам нравится, то положение, которое вам нравится, вы используете вот такие вот фиксирующиеся пассатижи и прикрепляете все это, прикрепляете ножик к этому основанию таким вот образом. Теперь у вас очень такая вот солидная упора, очень солидный уголок, к которому прикреплен конкретный ножик. И вы можете использовать это дело для того, чтобы поддерживать тот угол, который вам нужен между контактным роликом и ножиком. Ну, конечно, чтобы все это дело работало, необходимо отрегулировать столик поддержки так, чтобы все это дело находилось на нужном угле между ножом и поверхностью контактного ролика, ну, скажем, приблизительно вот так. Как вы видите, теперь все это дело очень надежно, никуда это все ездить не будет при обработке. И можно будет достичь очень красивой линии перехода между, где металл выработан на ноже, и остальной частью ножа. Опять-таки, очень полезная штука для начинающих. В процессе приобретения опыта, наверное, все-таки в конце вам такая штука, может быть, даже не понадобится. Но вначале очень и очень полезно. Когда вы будете работать над другой стороной ножа, конечно, надо будет все это дело отцепить, перенести на другую сторону приставки таким вот образом. И опять-таки закрепить ее с помощью фиксирующихся пассатижей. И можно будет после этого продолжить работу с этой стороны. Такая вот приставка.